И Бога Божий много на в горах, в океанах, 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 не океанах, в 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 океанах, нас. океанах, в океанах, в океанах, в океанах, اوه <laughs> ستيچي Твою убей, зиглы наша, да к тебе всегда взирающая и ежедящая света, непрестанное тебе исповедание и благодарение отсылая Безначального Отцу Су единородным Твоим сыном.

и Духа Твоему, и мудро, глаз четвертый. Благослови душе моя Господа, Господь Боже мой, возвеличился и сизело. Святого Постала Петра, чтение, Полвем, братья, отчитите известно ваше звание, избрание, творите. Сидя во твоей ошибке, не имеете согрешить никогда же. Сидите во время, вам под. Вечное царство Господа нашего. Магия, и просветися лице его, якоже солнце, Риза же его выше белый як свет, и сея вистася им Моисей и Илья. Сказал, ты Христос, сын Бога жива, потому что он присутствовал на поворе при преображении и видел славу, славу не как человека, а славу Божества. И настолько им было удобно, что они говорят, давай, Господи, мы сделаем тут сени, сени это нечто похожее на шалаши, палатки, можно по-нашему, по-современному сказать. Так нам хорошо здесь, что мы не хотим никуда уходить, мы хотим всегда быть в Твоей славе, а тем более вместе с такими великими ветхозаветными светилами, как Боговидец Моисей и Илья, Илья Пророк. Так и нам с вами нужен храм, как место славы Божьей. И нам иногда так хорошо в храме после молитв, что и домой уходить не хочется. Хочется всегда быть с Господом. Потому что в вечности так и будет, в вечности все мы будем с Богом, в Его славе находиться. Так вот преображение, какое, какое оно имеет практическое значение для нас с вами. Ну, показал Христос Апостолом. А нам что вынести из этого события? И если в двух словах, то прежде события преображения, читая Евангелие Матфея, которое сегодня мы читали, Марка и Луки. Перед этим Христос говорит очень простые слова: возьми крест свой и иди за мной. Куда идти? Его славу. Вот тот человек, который берет свой крест, Господь говорит: иди за мною, и мы знаем, куда мы идем. Мы идем туда, где наше тело будет таким же, как и тело Христа в момент преображения. Его человеческое тело сияло. И наше человеческое тело после нашего воскресения будет таким же, как у Христа. Так Христос обещает нам такую награду. Вот она, слава-фавора для тех, кто несет. Свой крест поэтому вот в этом ключе понимается практическая надобность насколько христос премудро сказал идите за мной и показал что получите если будете идти за мной поэтому мы с вами несем свой жизненный крест говоря слава богу за все слава богу за свой и за радость и понимаем, что бы ни случилось здесь на земле, поворская благодать для нас уготована. И главное – жить со Христом и во Христе, неся, естественно, свой крест. Пойдем через крест в славу Поборгу. Рецепции от всей души, от всего помышления нашего рцем.

is to go